Компания Scania выступила в качестве партнера акции «Туризм России медикам России». Эта акция изначально организована в поддержку медиков, которые участвовали в борьбе с пандемией коронавируса и работали в красной зоне. Инициатор акции Российский союз туриндустрии при содействии Центра волонтерства DaDobro. А организовал и осуществил эту акцию наш давний партнер компании Scania и наш клиент, туроператор Тари Тур. Для медработников организовали бесплатные экскурсии. 100 медиков из Москвы посетили город Санкт-Петербург, и, соответственно, 100 медиков из Санкт-Петербурга посетили достопримечательности города Москвы. Все эти экскурсии были, естественно, проведены на комфортабельном автобусе Scania Touring, который доставлял врачей непосредственно на эти экскурсии и был для них домом на это время. Я глубоко убежден, что вклад наших врачей в борьбе с коронавирусом бесценен. Компания Scania выражает глубочайшую благодарность врачам, которые во время пандемии коронавируса боролись за наше здоровье, и улыбки на лицах пассажиров для нас самая лучшая благодарность, которую мы хотели бы видеть. Я уверен, что врачи смогли комфортно провести время в поездке, поскольку автобус оснащен комфортными сидениями, в салоне есть климат-контроль, есть кухня, оснащенная холодной и горячей водой, а также есть туалетные кабины. Экскурсия включала 3 ночи и 2 дня. В это время входило перемещение медиков из Москвы в Санкт-Петербург, туда и обратно, поездка по экскурсиям, а также переезды в кафе и в гостинице. Надежность, безопасность, комфортность, экологичность – все это является основными характеристиками автобуса Scania Touring. Мы благодарим компанию Тари Тур за предоставление возможности поучаствовать в акции благодарности врачам. Уверен, что наши гости смогли набраться сил, отдохнуть и вернуться к своей работе, нелегкой работе, которая помогает нам всем защищать наше здоровье. Добрый вечер, меня зовут Флорина. Я работаю в реанимации на базе перепрофилированного инфекционного центра в Первом меди в Санкт-Петербурге. Меня зовут Мария. Я работаю в больнице Святого Георгия, Санкт-Петербург. Больница была с первых дней переквалифицирована в инфекционную больницу. Соответственно, мы начали принимать пациентов с ковидом. Это сложно, это проблематично, в силу того, что СИЗы – это тяжело просто физически. На эту экскурсию мне предложила старшая медсестра, и я как раз подумала, что это будет очень хорошая идея для того, чтобы немного отвлечься и, вернуться к обычной жизни после такого напряженного времени работы. В восторге от экскурсии, только положительные эмоции. Честно, я ожидала меньшего, а получила больше. Передвигались на автобусе. Народу в автобусе немного было, поэтому, в принципе, было очень комфортно, свободно. Мы перемещались на автобусе, и я считаю, что это было достаточно удобно, потому что это дает возможность быстрой смены локаций. Это неотразимо в ночное время. Очень понравились Лужники, экскурсию провели просто замечательно. Конечно, Красная площадь – это неотъемлемая часть Москвы. Например, мы побывали в Лужниках. Мне кажется, вообще побывать на такой экскурсии – это, как говорится, обычному смертному было бы сложно, а нам выпала такая возможность. К тому же мы покатались на канатной дороге, были замечательные виды, Воробьевы горы. Остаются только положительные эмоции от этой поездки.